Ребята, всем доброе утро, всем прекрасного настроения в этот день. Сегодня у меня на завтрак вот такой вот омлет с овощами. Я долго думала, что же мне такое изобразить, что же мне такое хочется. Никак не могла придумать. Но потом, поразмыслив, я вспомнила, что давно накуштувала омлетика. В Одессе солнечно, на градуснике 17, но это на солнце, ребят. В тени, конечно же, попрохладнее. Но вообще погода радует. Класс, класс, класс. Я сейчас занимаюсь домашними делами. Сегодня день благодарения, но не у нас в Украине, а в Америке, там, в Канаде. С чем поздравляю зрителей из этих стран. Вы сегодня будете есть вкусную индюшку. Я тоже люблю индейку, индюшку. Люблю супчики из индейки. Люблю запеченную в духовке ножку. Ну, конечно, смысл праздника не к этому сводится, но все равно вкусно. Вкусное дополнение в любой праздник никогда не помешает. У меня уже несколько дней болит голова, не в прямом смысле, а в переносном. Нас пригласили на 50-летие к прекрасной девушке. И я ломаю голову, что ж мне подарить человеку на 50 лет, девушке. Прекрасной девушке. Ну, это вы так думаете, что я издеваюсь, но мы вот с молоду все знакомы, и мне все равно, вот мы вот молодые, мы вот такие активные, и мне все время вот хочется сказать девушки, не женщины. Да даже вот именинница, она даже не похожа на женщину, такую женщину прям. Ну, такая небольшого роста, хрупкая, миленькая, очень активная, очень позитивная, очень приятная. Я не представляю назвать ее женщиной. Ну, в общем, я думала, и, как всегда, два вопроса. Что надеть на праздник и что купить в подарок? Ну, насчет подарка, конечно же, в принципе, это полегче, потому что я думаю, что самый лучший вариант на сегодняшний день – это финансовый подарок в финансовом эквиваленте, в денежном. И цветы, красивый такой, знаете, пышный, богатый букет цветов. Красиво оформленный. Ну, я не знаю, что мне понравится в цветочном бутике. Здесь я уже как бы спокойно. Заранее поедем, заранее купим цветочки. Ну вот, блин, что ж одеть? Во-первых, я не знаю, какая там будет температура в помещении. Ну, естественно, все отапливается, будет тепло. Что-то надо придумать. Каких-то вечерних нарядов у меня нет. Были когда-то. Ну, по истечению времени мой вкус больше тяготит к спортивному виду одежды. Поэтому надо подумать. И, возможно, я сегодня забегу в какой-нибудь такой магазинчик одежды и посмотрю, что есть в наличии. Какой-нибудь костюмчик, что-нибудь интересное. В общем, ребята, хлопоты приятные. Как ваши дела? Как ваше настроение? Что новенького? Я сегодня спала прекрасно, прекрасно. Выпила на ночь магний, вот этот вот я пью. Я вам говорила, сначала Солгаровский пила. Ой, не туда пошла. А потом мне в аптеке вот этот Шагний Судамин порекомендовали. Но я вам рассказывала в предыдущих видео, меня накрыл один пакетик. Мне было очень много. Мне стало млосно и нехорошо. Я разделяю напополам и пью в половинчатой дозе. Ну ничего, он все равно имеет накопительный эффект. Тут B6, калий, магний.
Я чувствую, что у меня аритмия успокоилась. Я вот теперь думаю, отменить ли мне пока, у меня куча дел, отменить ли мне пока прием к кардиологу или пойти. И сердце ли это, или это нервная система так шалит. Но оно все взаимосвязано. Так что, друзья мои, посмотрите, какое в Одессе прекрасное утро. Прям вообще. А вот с омлетиком будет вообще прекрасно. Посмотрите, да? Вы любите такие омлеты? Такие солнечные, летние. Муж мне покупает вот эти смеси замороженных овощей. Есть итальянская, есть мексиканская. Я, бывает, люблю супчик сварить с чечевицей и вот добавить эту смесь. Либо вот омлетик такой сделать. Вообще здорово. Можно рис потушить с этими овощами. Можно мидии прикупить. Кстати, для того, чтобы себя лучше чувствовать, надо есть морепродукты, да, мы все это знаем. Я как бы вроде как и люблю, ну и не люблю, не знаю. Вот знакомая моя, ее сильно сыпет от морепродукта. И она даже ездила отдыхать в Таиланд. Где-то там она еще была. И там вот кухня, вот просто она гипер насыщена морепродуктами, казалось бы, наешься этого всего. Она не могла. Ее организм не воспринимает морепродукты ни в каком виде, представляете? Вот так вот бывает. Так, все. Кто завтракает, приятного аппетита. Мне тоже приятного аппетита. Я снимаю омлет. Я не хочу его зажаривать. Что-то я его крышкой не накрыла. Я обычно накрываю крышкой, чтобы он пропарился. В общем, так. Главное, что приняла важное решение подарить деньги. Потому что, ребята, ну вот на 50 лет, что ты подаришь? Плед потащишь? Ну, плед это банально. Какую-то статуэтку. Украшение, надо знать размер, надо знать вкус. Будет валяться то украшение. Украшение пускай дарит вот бойфренд, муж, не знаю, может быть, взрослый сын с невесткой, например, да, там какое-то колье, что-нибудь. Может, они знают о ее о предпочтениях именинницы. Ну, как бы все остальные, мне кажется, такой нормальный вариант будет вот все-таки конвертик с деньгами. А именинница, возможно, у нее есть какие-то планы на какой-то крупный, вот она, может, желает какой-то себе крупный подарок, да? Стиральную машину, например. Да нет, бытовой техникой все, слава богу, обеспечены. Но мало ли, какие у нее есть финансовые бреши, которые ей надо вот при помощи... Нет, ну, надеюсь, что у нее нет этих финансовых каких-то дыр, что все в порядке, но просто она себе позволит, может быть, какую-то поездку. И это будет плюсом в копилочку к ее желанию. Может, поедет в путешествие. Да, это было бы здорово. У меня сейчас знакомая моя учительница английского, прекрасная женщина, она решила путешествовать. Вот у нас 15 декабря с ней начнутся рождественские каникулы, потому что она отправляется в Европу сначала, и там погуляет. Я забыла, где именно, но погуляет. А потом она подсядет в автобус, который будет идти экскурсионный из Львова. Она подсядет, и они поедут в Финляндию на 8 дней. Но я у нее спросила, говорю, вы выбрали без ночных переездов, потому что с ночными переездами это очень тяжело, ребята. Мы тоже недавно с родственницей подбирали тур. Было у нас желание, но пока мы подбирали, испортилась погода. И мы выбирали без ночных переездов, потому что ночные переезды сильно выматывают. Нужно организму давать, помимо восторга и впечатлений положительных от поездки, еще и поспать. В общем, вот так вот. Так что она говорит, да, будет один всего лишь ночной переезд.
В общем, она с удовольствием отправляется в это путешествие. Она прям вот она рассказывает, а я прям вот вспоминаю, как я вот собираюсь куда-то, когда едем, как я волнуюсь заранее, как у меня столько в голове всяких планов, сколько, что взять, как быть, такой какая-то, знаете, такая приятная суета. Все, иду завтракать. Всем смачного, всех обнимаю. Знаете что, давайте спросим у искусственного интеллекта, что подарить на 50-летие женщине. Сейчас. Что подарить женщине на 50-летие? Что-то он мне... А он не хочет говорить, он мне хочет, чтобы я читала. На 50-летие женщине можно подарить что-то из ювелирных изделий, вот как мы говорили. Дорогие аксессуары, технику для дома, пылесос. А ей, кстати, сын подарил пылесос, робот-пылесос. А когда он ей подарил? На 49 лет, что ли? Или на Рождество? Не буду обманывать. Так, подарок для отдыха и хобби. Или же организовать впечатление. То есть вот это имеется в виду путешествие, да, или какую-то экскурсию. Ну, что-нибудь такое вот, да. Выбор зависит от интересов, образа жизни и бюджета. Например, можно подарить изящные часы, авторское украшение или современный гаджет, а также сертификат в спа-салон. Вот это, кстати, очень популярно сейчас. Набор чая или качественный плед. Представляете, такие пледы есть в этом списке. Это мне что в голову пришло, я то и сказала. Капец. Да, вот они такие разделяют. Техника для дома, для кухни, техника для ухода, предметы декора, текстиль, для красоты и стиля украшения, аксессуары, сертификаты из раздела впечатления, эмоций, путешествия, хобби. Вот, например, вот что интересно, что они подразумевают под хобби. Урок верховой езды, книга или набор для любимого хобби. Вот есть еще раздел «Памятные и оригинальные подарки». Медаль, кубок, фотоальбом с гравировкой или надписью. Это я не пойму. Фотоподарки. Семейный коллаж, слайд-шоу с фотографиями и музыкой, профессиональная фотосессия. Вот, тоже вот фотосессию можно оплатить в подарок. Например, где-то вот, ну, если была хорошая погода, она родилась 30 ноября. Элитный чай или кофе, набор меда. О, мед — это моя тема. Мне, пожалуйста, на 50 лет этот самый бочонок карпатского меда. Я уже, кстати, свой тут постепенно, потихонечку доедаю. Он такой вкуснючий. Вот так вдыхаешь, и перед глазами полонина. Ой, девочки, вкусный мед карпатский. Вообще. Так что вот так. Мы с вами практически были рядом в своих версиях. Я жую и вспомнила, помните? Я подарю тебе ландыши от души, от души. Я подарю тебе лилии. Вот, кстати, букет надо будет постараться выбрать такой. Ну, не знаю. С одной стороны, я не люблю, когда много бумаги, вот этой какой-то мишуры, когда вот это зальют вот этими всеми блестками. Нет, такое я тоже не люблю. Вот она стоит, как мумия вся, знаете, такое залитая. С горшком я тоже не пойду. Что-нибудь, значит, такое на россыпь. Розы. Я думаю, будет много красивых букетов. Слушайте, открыла новости, а в сторону к нам огромная сейчас пробка. ДТП возле дома Павловых. Ужас. И вот заснял видеорегистратор. Сейчас надо мужу позвонить. Но он ехал... Не, он в другую сторону поехал. Не в сторону города. Кошмар. Скользкая дорога, что ли? Вообще капец. Ну вот начинается. Сейчас начнет... Ну сейчас
надо менять резину уже пора давно, потому что сейчас начнутся немножко подмораживать покрытие, и начнутся вот эти вот карусели на дороге. Представляете? И написано, что пробка. Так, мне сегодня в город не надо, не надо. Я всегда, когда я собираюсь в город, надо всегда мониторить, что там на дорогах, чтобы не выехать и потом там не стоять, не застрять. У нас открыли бесплатные маршруты автобусные. Пока их 2. Это турецкие автобусы большие. Они едут с интервалом час с 6:30 до 20:00. И вот на сегодняшний день 2 маршрута запущено. Улица Святослава Рихтера на улицу Дегтярную. 1 маршрут. И 2 маршрут с Тираспольского шоссе, 2 столба это там где, на улицу Дегтярную. То есть они все возвращаются на Дегтярную. На каждый из маршрутов вышло по 2 автобуса. Вот, около 1 часа интервал у них движения до 8 часов вечера. Так что они немножко разгружают и вот в часы пик. Ну, это хорошо. Бесплатные автобусы. Ой, я помню время, я еще студенткой, по-моему, была. Да, я была студенткой. И у нас транспорт, трамваи, троллейбусы были бесплатные в Одессе. Я приезжаю в Запорожье. Я вообще сажусь в троллейбус, еду. Ко мне подходят, типа, какой-то билет спрашивают. Я в таком шоке. Говорю, чего? Они говорят, а вы, наверное, из Одессы? Я говорю, да. Он говорит, а, все понятно, а у нас платный транспорт. Вот был у нас такой период, что были бесплатные. Это, конечно, убыточно для города. Оно и так убыточно, все это, городской транспорт, он убыточный. В любом случае, много льготников, и стоимость не покрывает, конечно же, все затраты. Надо обновлять парк автобусов, трамваев. Ну, у нас сейчас трамвайчики появляются модернизированные, новые. И приятно в них ездить, они более просторные, чистенькие. В общем-то, на той же колесной базе новый вагон, модернизированный из старого. Так что вот так, ребята. Так что бесплатные маршруты есть в Одессе. Немножко вам расскажу, что у нас происходит со светом. Ну, более или менее, вот на сегодняшний день у нас без света 6,5 часов. Утром уже 1,5 часа было без света, и даже раньше включили. И вот вечером не будет света 4 часа еще. По-моему, с 2 до 6, по-моему. Короче говоря, у каждой группы потребителей свой график, но уже тьфу-тьфу-тьфу, все стабилизируется потихоньку. Сейчас мне напишут в комментариях, что я сейчас сглажу ситуацию. Ребята, война, война. Тут глазь, не глазь, все равно всякое бывает. Сами вы понимаете. Надеюсь, что все будут запитаны, уберут все неисправности, все поломки, все починят, и все будут со светом. Дай Бог, дай Бог. Сегодня опять был по области обстрел. Есть попадание в жилой фонд, АЗС, по-моему, что-то там такое. Это я в новости почитала с утра. Даже не стала вникать каждый день обстрелы, каждый день жертвы, каждый день вот это все. Ну что, друзья мои, всех обнимаю. Спасибо, что были это утро со мной. Ну, возможно, вы смотрите в обед или вечером. Спасибо, что ставите лайки, подписывайтесь на канал, пишите комментарии, пишите добрые комментарии. Уважайте себя и уважайте хозяйку канала. Все. С большим приветом из Одессы. Шлю вам, видите, такой солнечный, смачный привет в этот осенний ноябрьский день. Напишите в комментариях, какая погода у вас.
хмуро, дождливо или вот так солнечно, как в Одессе. Пока-пока, обнимашки.